in a couple of seconds. До 10 считаем, Евгений. Go. Уже go? Считаем. Раз, два, три, по традиции, дорогие друзья. А я не вижу, что мы go. Но, может быть, мы Да? go. Ну, давайте посмотрим. Может быть, ты будешь у нас отправной О, смотри, я увидел, да, трансляция происходит у меня. Отлично, да. Ребята, привет, мы в эфире. Привет, дорогие друзья. Рад вас видеть в очередной раз на нашем стриме. Сегодня у нас в гостях представитель компании Sonus Faber по имени Паоло. Прошу любить и жаловать. А также бессменный ведущий, переводчик, спикер, главный по колоночкам на Ютубе, непревзойденный Михаил Сергеевич Борзенков. Михаил Сергеевич, тебе привет. Да. Вот, дорогие друзья. Надо сказать вначале, да, давай. Да. Я хотел, собственно, немного рекламы перед тем, как мы начнем. Дорогие друзья, сегодня в чате, да, опять же, я по традиции вас прошу задавать вопросы Паоло. Я уверен, нам будет очень интересно отвечать на ваши вопросы. И немного рекламы. Для вас в нашем чате сегодня появится очередной промокод, который вам даст 20% скидку на продукцию Sonus Faber. Но не на все, а именно на серию Sonetta и на серию Palladio. Это встраиваемая акустика. Так что, дорогие друзья, промокод будет действовать для вас, для зрителей, неделю. Собственно, с этой пятницы, неделю и 2 дня. С этой пятницы и до следующего воскресенья. А также, дорогие друзья, напоминаю, что сейчас идет акция на продукцию Macintosh совместно с Sonus Faber на серию Олимпика. Вы можете получить на стереокомплект 25% скидку. Скидка очень хорошая, комплекты реально крутые, так что поторопитесь. А мы начинаем. Михаил, ты готов? Да, давай я. Паоло, ты готов? Направление, если меня хорошо слышно. Паоло, you're ready. Я слышно отлично. Let me, yeah. Okay, Paolo, welcome to our stream, and let me say some words in Russian about you as well. Значит, друзья, сегодняшний стрим, я считаю, вообще лучший из всех стримов, которые мы здесь организовывали, когда бы то ни было, потому что, ну, во-первых, у нас реально человек, который ответственен за разработку. Он придумывает звук Sonus Faber, он все делает, он сидит с кроссоверами сам. Это главный R&D инженер Sonus Faber. Это обалдеть, Паоло Теззон. Но это мало того, инженеры у нас уже были. Самое главное, что это дико крутой мужик. То есть мы застали его дома. Он сидит сейчас дома, у него там весь его хай-фай, а он аудиофил-извращенец, как и мы. Плюс он еще играет на басу. Короче говоря, я хочу прямо начать сразу, поскольку мы его поймали дома. Ну ладно, сначала, как обычно, про карантин, а потом перейдем сразу к разбору его домашней аудиосистемы. Вот это, я считаю, будет прямо ход-стап. Окей. Давай. Well, now we can start. And first of all, the obvious and usual question, because we are, in Moscow we have self-isolation time, but as far as I could get, Italy is getting better now. So what's going on there? How do you feel? Can you go out on the street? Yeah, well, first of all, I would like to say good afternoon to everybody, and I would like to say a big thank you for having me here. I'm very happy to share some time with you this afternoon. Let me translate. Ну, я спросил у Паула, типа, как дела, в общем, на карантине в Италии, вроде как все там улучшается, но первым делом Пауло сказал, типа, ребята, с самого начала хочу сказать всем спасибо, что позвали, очень интересно с вами тут будет потусить в ближайшие 1,5 часа. Yeah. When it comes to the situation here, as far as I can tell from what you told me before, Misha, it's slightly better than it is in Russia, but not that much. So basically what happens is that the last part of the heavy lockdown, the one you're going to face until the end of May, ended the 4th of this month. Ended last Monday, basically. And from that moment, what's happening is that the shops, which are supermarket basically, pharmacies and stuff like that, which were open before, now they are open full time. Parks, which were sealed, are back to be open, so people can walk in parks. Lucky. Yeah, and what else? Restaurants. What about restaurants? No, Bars. only takeaway. So each restaurant
my favorite restaurant in town is going to bring me food tonight in my place. Mhm. They don't normally they don't do that. Normally it's a traditional restaurant, but now the only way they found to keep working is to follow the rules, and so everybody is doing takeaway. Everybody. And what else? Basically, like it's like that. And then there are different subtle differences from area to area. For instance, in our area right now, we are free to circulate, to walk around, to drive a car, no controls, but within the region. And also very important, absolutely important, from last Monday, Sonus Faber is 100% back in business. So we are working, the production is open and it's working. I have to say that most of us were still working from home. I'm not talking about the artisans in the production lines, but all the management was still working from home. But now, and we were able also to keep the company open due to some special, how can I say, some special allowance. And for basically 5 days during the whole quarantine. So we were able to produce a little bit, to ship a little bit, even during the quarantine. Окей, let me translate it. Значит, ну, интересная история. Я как бы интересовался, что мне показалось, что в Италии все-таки уже как-то что-то пошло на лад, уже их там начинают выпускать. И действительно, Паоло говорит, что вот у нас тут в Москве, значит, продлили режим самоизоляции до июня, по факту. А в Италии как раз вот 4 мая основной вот этот вот, значит, жесткий карантин наконец-то закончился. Их, короче говоря, выпускали. Ну, плюс все, конечно, зависит от конкретного региона. То есть вот сейчас Паоло сидит там у себя более-менее в небольшом городке, недалеко от завода Sonus Faber. Вот, поэтому он говорит, что там можно вот все, их выпустили, можно ездить, можно ходить, никаких ограничений, там пропусков и вот этого вот всего. Но пока что, конечно, опять же, из хорошего, да, парки открыли, которые тоже были затянуты, естественно, веревками, как и у нас, например, в Москве. То есть можно ходить, можно отдыхать, там, бегать, заниматься спортом. Нормально, но при этом рестораны все равно закрыты по-прежнему. И вот он сейчас ждет в 8 вечера по их итальянскому времени, нет, по нашему, получается, времени. То есть вот к 8 ему должны привезти ужин из его любимого ресторана, который, естественно, не может работать, но вот теперь все тоже занимаются доставкой. В Москве та же самая история. Я тоже точно так же из своих любимых рейсиков, в которые я ходить не могу, но заказываю еду. Но я заказал ее раньше, до начала стрима. Какой ты молодец, вижу. Да, я ушлый. Вот, Да, значит, короче говоря, ну, Паоло говорит, что, типа, ну, фишка еще в том, что производство возобновилось. То есть вот они уже 5 дней нормально работают, полноценно, все, опять делают колонки, тролливали. Опять же, говорит, что все равно мы уважаем как бы ситуацию, и поэтому там тот же Паоло в основном сидит дома. Естественно, весь маркетинг и все остальные, все, кто может не ходить непосредственно в офис Sonus Faber, те не ходят. Но понятное дело, что непосредственно люди, мастера, да, которые делают колонки, они как раз уже все вышли на работу. И там, ну, я тоже вспоминая, как там было на Sonus Faber, я там был у них на производстве, ну, там оно большое, да, но, опять же, там абсолютно нормально можно сохранять вот эту дистанцию, потому что там, по сути дела, один человек делает одну колонку, и между ним и его как бы коллегами по-любому там 2-3 метра расстояния всегда есть, так что там все это окей. Вот, поэтому, в общем, выходят они, короче говоря, из этого сатанинского режима сидения по домам, слава богу, а там было прям все сурово, потому что в какой-то момент они прям вообще просто, даже на улицу никто не ходил. Вот, но и сейчас очень полегче. Окей. So, as soon as we're still at home, and the lucky part, значит, собственно говоря, к моей любимой части, поскольку мы все-таки сидим по домам, и это редкий случай, когда мы можем заставить самого главного разработчика колонок Sonus Faber рассказать про ту технику, на которой слушают музыку дома. Okay, Paolo, so the most interesting part, and start with it. Okay. So, what equipment do you have at home to listen to music? Okay, let's go on and let's... Tell us about it. Tell us all about it. Okay. Расскажи нам все. So, first of all, I will be walking around with computers so that I can show a little bit. And I apologize since now if
it's gonna be a little bit messy, the presentation. It's totally okay. Значит, Паоло говорит, ну вот я комп сейчас возьму и похожу вокруг, чтобы вы могли увидеть все. Я думаю, что нам не страшно, что все, картинка будет трястись, потому что нам интересно, что за железки у него стоят. Да. Я прям в восторге. Okay, so what do we start with? We start with the source, I would say. Right. Начнем с источника звука. Смотрите-ка, у него там плакатик Daft Punk висит. Oh, yeah. And this is the source. Wow. Yeah, well, that's the Garrard. Yeah, it's a Garrard. It's a Garrard 401. 401 Гаррард, нифига себе. Yeah, I'm translating. It's a Garrard 401 mounted on a plinth I made and I designed. Значит, на основании, которую он сам Паоло сделал и сдизайнил. And you know, there would be interesting thing to say about this plinth. Basically, it's based on a sandwich construction, and it's using the same materials that I used to decouple the outside wings from the main structure on the AIDA. Ага, значит, короче говоря, это развязывающая специальная платформа сэндвич, которую на самом деле он взял не где-нибудь, а, естественно, в той самой штуке, которая используется в басовой секции колонок AIDA, Sonus Faber. Ну, а где же еще? Yeah. And the top wooden surface here is veneered with the Sonus Faber walnut, but it's actually panzerholz, which is an high pressure multi-layer wood. It's bulletproof. And it has a very particular, resonance frequency, and it is extremely interesting. It's being used also to do some. It was used to do some parts on the Formula One cars underneath. Wow. Yeah. So and still it's wooden. It's somehow... It's a multi-layer, high pressure, glued with some special glues and heated during the gluing process, so it becomes virtually bulletproof. Show us, please, the turntable until I will translate. Значит, смотрите, вот это вот, собственно говоря, плита, извините, сам стол, да, видите, верхняя часть стола, вот это вот как бы деревянная, она отделана точно так же, как отделаны колонки Sonus Faber, но сделана она из какой-то, значит, многослойной, проклеенной, значит, сверхплотной древесно-стружечной плиты, которая по факту типа используется в каких-то там болидах Формулы-1 и тому подобное, и является пулей непробиваемой, там такая плотность. И у нее очень какой-то своеобразный, специфический резонанс, соответственно, вот для стола проигрывателя винила Паоло ее посчитал идеальной. Yeah, wow. That was quite a turntable. Yeah, it is. And you have a Gelco arm there? Yes, I have a 12-inch Gelco arm, and but the plinth has been designed in order to mount several other arms, and another one. Значит, у него там 12-дюймовый тонарм Gelco стоит на этой всей истории. This is one. Wow. This is a Wilson Banish Unipivot, while the Gelco is a totally different kind of tonarm. The beautiful thing about the Gelco is that the value for money is amazing, and it allows me to play with several different cartridges. Yes, the same thing with me. Значит, он говорит, что, посмотрите, еще, значит, Wilson Banish у меня есть тонарм, который я тоже ставлю. Там у него все организовано так, что можно тонармы менять. Ну и говорит, Gelco, конечно, очень удобный тонарм, в том смысле, что можно менять headshell, и поэтому использовать разные головки. Поэтому у меня тоже эти жалковские тонармы стоят. Yeah. And then here's some of them. Вот головки, значит, у него, ну ничего себе. Вау. Second part is следующее. You can tell there's a phono stage coming from audio research. Фонокорректор Audio Research. It's a tube one. Should be tube. It's an hybrid one, actually. Гибридный. Не полностью ламповый, а гибридный. A PH3. PH3. Which I modified. Еще он, естественно, допилил его, конечно же. And the modification has no effect on the design. I was totally respectful. But I just improved parts here and there, everywhere. So better capacitors, both in the power supply stage and in the output stage.
better rectifiers. Мгм. Everything better, but just the same design. Мгм. В общем, говорит, что на самом деле дизайн аудиоресерча идеальный, поэтому я, собственно, схему никакую там не менял, но допилил просто со временем ставил получше детали, да, вы понимаете, там конденсаторы, всю эту историю, там немножечко, да, допилил блок питания, но с абсолютным респектом к схемотехнике, потому что она как раз там зашибись. And then, sorry, just one moment. Now we can see. Then I have my line stage, which is another audio research design. Possibly one of that I love the most because it is an LS5 Mark II. Это значит предусилитель LS5, тоже аудиоресерч. It is a fully tube. Полностью ламповый. Design, which is totally balanced. Полностью балансный. Yeah. And even this one has been particularly modified by me. Here, the parts are top quality. Really, I also changed the potentiometer. There was an ALPS, but I mounted a DACT, which is made out of resistors. So. Ну вот он там даже, вот, конечно, тоже допилил, конечно, все поменял, в том числе даже поменял потенциометр, потому что там стоял Альпс, а он поставил, я так понимаю, резисторную матрицу туда, да. Ну, то есть прям, вау. This is audio file. There's also the SAC step-up transformer. Повышающие трансформаторы, конечно же, там. And you can play 110 and 120 ratio. Then, here we have the main amplification. Wow, the big ones. А это мощники. This is an Italian amplifier. Итальянские тоже усилители у него какие-то. It's an Audium. It's a pure class A, able to deliver 200 watts into 4 ohm per channel. So, I mean, it's an heatsink, basically. Да, 200 ватт на 4 ома, итальянский усилитель, абсолютно в чистейшем классе А, и, по сути дела, вы посмотрите на этот корпус, говорит Паоло, это в основном радиаторы. What's the name of it? Audio Flight. It's Audio Flight. Да, это Audio Flight. The Mark V of the very first amplifier design. Один из самых первых усилителей. The Flight 100. And they are dear friend of mine, and so it's a wonderful amplifier, but also there's an emotional connection. Ну вот, говорит, что хороший усилитель, но на самом деле это еще ребята из Audio Flight, мои большие друганы, так что у меня тут, понимаете, дружеская связь. And then the last piece is what looks like an Olympica 3. А вот теперь колоночки, и вы посмотрите, колоночки выглядят как абсолютно классическая третья Олимпика, которую мы прекрасно знаем. Но кажется, это не совсем то. Да, но это не она. It's not the Olympica 3. Okay, so what is it actually? Well, basically, it's the cabinet of the Olympica 3, but we have what they became the drivers of the Homage Tradition collection. And particularly, it's basically, this one became the Serafino. But let me translate that. Значит, он говорит, что динамики здесь все другие, не такие, как в третьей Олимпике, конечно, а уже из серии колонок, которые сейчас в серии Homage. Вот. И, по сути дела, те драйверы, которые здесь вот стоят, это те, которые сейчас стоят в модели Serafino. And but of course there is the best possible crossover design I was capable to come up with, and with the best possible components available. So it was that big that it was not possible to fit it inside. Даже говорит Паоло, и я все, вау, вот это. А это, ребята, кроссовер. Значит, и Паоло говорит, что типа это лучший вообще кроссовер, который я мог сделать вообще в принципе. Лучшие компоненты, лучшая компоновка, лучшее все. Но проблема в том, что, конечно, засунуть внутрь такой кроссовер было невозможно, поэтому он отдельно стоит. Вау! This is the audio porn, as I call it. Это аудиопорнуха, как она должна быть. Вау. И убежал, показывайте. Я в восторге.
I'm absolutely astonished. I love all those things. The main source for you still is vinyl. Yes. То есть все-таки Пауло, кажется, слушает винил. No CDs, no streaming. What I have is just that I like movies. Mm-hmm. Basically an analog guy, and for several years I had no digital source in my home. Wow. But of course I love movies, and so with my Samsung TV I got a shitty together with the package, a shitty Blu-ray player from Samsung, which thanks God has optical digital output. Okay. And so I got an audio research digital to analog converter here. Окей, perfect. Ну, в общем, короче, Паоло говорит, что действительно очень долгие годы он был вообще полностью аналоговым, так сказать, человеком, слушал только винил, но понятное дело, что есть телек и хочется смотреть кино. Вот. И там, конечно, вот такая прям, слушайте, это прям по аудиофилии, значит, и у человека там этот самый Blu-ray проигрыватель Samsung. О, пивко. Is this beer? Окей, cheers. Да, еще говорит проигрыватель Samsung, у которого, к счастью, есть цифровой оптический выход, который отправляет, значит, весь звук на, опять же, аудиоресерчевский ЦАП, и вот вы получаете еще и домашнюю кинотеатральную систему стереофоническую. Wow, that's cool. And the other thing I can see are some guitars over there. И вот я, значит, вижу еще гитары у него там стоят. Okay, let's talk a little bit about the musical part of your life. Okay, which is the most important. Самая важная часть жизни Паоло — это, собственно, игра на музыкальных инструментах. So you're really basically a bass player, not a guitarist, not a singer or whatever. How do you play in the band? How's it going? Well, first of all, I show you a couple of things over there, and then I tell you. Mm-hmm. Well, я спросил, что to mention that there are a lot of records, which is the most important thing, in my opinion, really the most important one. А он как говорит, не, погоди, раньше, чем говорить о гитарах и о том, как я играю, посмотри-ка лучше на мою коллекцию винила. Вот это важно. Yeah, that's really important. And here you can see there are some basses. А вот у меня 4 баса. Нет, как он сказал, несколько басов. Видимо, у него там больше. Wow, so all are Fenders? Yes. Все фендеры, слушайте, удивительно. Why? Because, it's the classic sound, and it's the sort of, basically, whenever you have a jazz bass and a precision bass, you can cover any ground. Mm-hmm. I am a 4-string player. If I need something different, I detune. Mm-hmm. And I show you a couple of basses which I'm particularly proud about. Let me translate that. Значит, говорит, Паоло говорит, что вообще, конечно, я сижу вот на классических фендеровских джаз-басах, потому что это гитара, которая может играть по большому счету все. Вот я играю на 4-струнном, и если мне надо какой-то другой строй, я обычно просто его понижаю, и все становится окей. Yeah, so what's special about this guitar? И вот, говорит, сейчас покажу вам особенно специальные гитары, которыми я горжусь. This one is a 74 jazz bass. Это 74-го года джаз-бейс. Which I got in a vintage guitar store in Tokyo. В Токио купил в винтажном магазине. And which I restored a little bit, but it's amazingly sounding. Я немножко его допилил, но звучит он как черти что. It's the kind of the Marcus Miller sort of sound. Звук такой, типа как у Маркуса Миллера. Вау. And then I show you another one, which is another one that I like a lot. А вот еще один сейчас я вам покажу. Я его очень люблю. Вау, белый. This is a 66 Precision. 66-го года Precision Bass. Wow. Really old one. Yeah, and with flat wound strings, so, all the blues,
Motown sort of thing. И вот на этом, конечно, играется блюз, вот эти все мотауновские фанки, прямо зашибись. Wow. Что круто. Just looking at it is fabulous. Yeah, it's beautiful. And so, unfortunately, I can't, at the moment, I can't guarantee to anybody to be a reliable bass player in any given band because I'm traveling that much. So, you know, Oh, I see. bands have gigs. Mm-hmm. But if I would play, I would, as I did, I would basically play in a blues soul band. Mm-hmm. And what I do, I meet with friends, guitar players, and we jam when we can. Mm-hmm. Ну, в общем, Паоло говорит, что, конечно, проблема его жизни состоит в том, что ему приходится кучу времени посвящать работе и особенно проводить много времени в разъездах по понятным причинам. Вот. И, конечно, в группе нормальной, полноценной играть невозможно, потому что у группы есть свое расписание, им надо устраивать концерты, надо соблюдать эту всю историю, и он, ну, как бы не может подводить коллег. Вот поэтому чем он занимается? Ну, они собираются с друзьями, джимуют, значит, с гитаристами, трали-вали, что-то играют. Кстати говоря, я сам наблюдал это пару раз, когда мы ездили в Италию, вот, как они там замечательное время проводят. Ну, и, собственно говоря, если бы, Паоло говорит, если бы я играл в какой-нибудь группе, то я бы играл, конечно, в каком-нибудь блюзовом составе или в фанковом. Вот так вот. Вау! That was outstanding introduction to our stream. So let me give you a question. Я хочу сразу спросить, вот мне лично интересно, что, ну, если человек играет, я сам как человек, который тоже не чужд, так сказать, игре на музыкальных инструментах, вы знаете, это моя слабость. Ну вот насколько соотносится и как влияет музыкальное, да, то есть умение играть на музыкальном инструменте и понимание, как звучит музыка изнутри, да, со стороны музыканта, как это влияет на то, как Паоло делает колонки. So my question is, being a musician, knowing how to play, knowing music from the inside, how does this affect your approach to making the sound, making the speakers? Did you ever analyze that? Well, yes, of course. I believe that it's basically the most important skills that I have, also for designing speakers. I am absolutely convinced about that because, you know, at the end of the day, what we are doing with these babies is trying to give you back emotions. Mm-hmm. And when you are into music, when you know how these things should sound, when you know how musically is built and how musically it's also meant to communicate. Mm-hmm. And then, you know, when you tune a speaker and when you voice a speaker, basically you try to have in mind what's your understanding of the music you're using as a tool. Mm-hmm. Of course, there is all the technical part. There are all the instruments, the scientific side of it. But at the end of the day, it's not technology for technology's sake. Mm-hmm. It's technology used in order to convey emotions. And the better you understand those emotions, the better you use the technology. Let me translate that. Ну, вот хорошая история с тем, что Паоло говорит, ну, понимаете, что это действительно очень-очень многое дает мне как разработчику, в том смысле, что я, когда делаю колонку, да, я понимаю, как музыкант, что именно я хочу вот донести до аудитории, когда я играю, да, то есть человек, который там занимается именно звукоизвлечением, занимается созданием музыки в буквальном смысле, очень хорошо понимает, как она должна дойти до аудитории. Соответственно, колонку он очень хорошо понимает, что она должна сделать. Да? И Паоло оговорился, что понятное дело, что есть там техническая, научная часть разработки и всего остального, да? Но вот именно та эмоциональная составляющая, которую ты понимаешь как музыкант, понимаешь как сам, как исполнитель, вот он ее старается донести, когда строит колонку и настраивает ее звук. Вау! The other thing is coming from the emotional part to the technical, and the most interesting question for me. Let me go in Russian first. Значит, вот мой любимый вопрос, и который я давно хотел задать Паоло, а именно, конечно, все-таки в разработке акустики измерения, цифры,
насколько они действительно превалируют над, так сказать, работой над созданием акустической системы, насколько они важны, насколько они до конца могут описать звук системы. Можно ли по сухим цифрам построить колонку, которая будет идеально звучать? So the question is, if we go to the technical and scientific part of the speaker construction, can you make a good sounding speaker using just numbers, just specifications, just the measurements, or you need to add something else, or how do you use it? How do you approach in this case? How much of your creation is measurements, and how much is something else, if there is? Well, let's start from the very straight questions. Can you do a good sounding speakers only by numbers? Yes. Сразу первый ответ. Я задал вопрос, типа, а можно ли вот просто по измерениям, просто вот как бы руководствуясь исключительно цифрами, измерениями, сделать хорошую колонку? Паоло Теззон говорит, да, можно. Wow. Go on. But if you want to do something more, of course, I strongly believe that you need what we were talking about before. You need the understanding of music and the understanding of emotions. Because, at the end of the day, I believe that high fidelity is not supposed to tell you the truth, simply because it can't tell you the truth. It can't. Let me translate that. Значит, еще один мощный наброс, состоящий в том, что Паоло говорит, что, во-первых, значит, очень важный постулат, который вы должны иметь в виду, Hi-Fi, аудиосистема класса Hi-Fi, вообще-то не призвана говорить вам некую вот эту вот абсолютную правду звука. Не в этом смысл ее существования, в том, чтобы докопаться до какой-то вот абсолютной истины. Более того, проблема в том, что никакого вот абсолютного качественного идеального звука Hi-Fi воспроизвести не может, в принципе. Вау! Yeah. So, high fidelity has to provide a believable lie. Значит, смысл high fidelity в том, чтобы создать, скажем так, правдоподобный обман. Вот так вот, да. Вау. So, the more you understand, the better liar you are. И чем больше ты понимаешь как бы суть происходящего, тем лучше ты как бы врун в этом смысле, как разработчик, как я понимаю. Вау. But when it comes to me, what happened to me is and this is really related also to what Sonus Faber is about, because it was the same for the founder, Mr. Franco Sterling. We were somehow moved by love, and he didn't know almost anything about acoustic and about engineering, about speaker design, like I did. So, if you approach a speaker design with very little knowledge, maybe the result is emotional, but there are some other problems. You got to grow. And that's what happened to me. I needed to grow the more that I could, and I keep doing my level of knowledge about all the technical things, and also experiences, and to make choices. But it's a learning process. The more I learn technically, the better designer I am. That's obvious. But the starting point is another thing. Good. Значит, Паоло говорит, что вот, собственно говоря, и в его биографии как разработчика, и, собственно говоря, он же наследник Франка Серблина, основателя Sonus Faber, вот, и у них у всех, конечно же, исходная точка – это некая вот
любовь к звуку, к музыке, да? Но, тем не менее, отмечает Паоло, понимаете, просто как бы вот это руководствоваться эмоциональной составляющей, я сконструирую колонки суперэмоциональные, передающие суть музыки, ну, как бы, ну да, вы можете, в общем, с таким посылом, если не слишком сильно глубоко разбираетесь в технической части, сделать, в общем, колонку, которая будет как-то там выразительно звучать, но, поверьте, будет куча других проблем. Поэтому, на самом деле, конечно, вот его биография как разработчика – это история того, как он больше и больше совершенствовался именно с точки зрения научной, с точки зрения инженерной, и, соответственно, чем больше он понимал техническую часть всего происходящего, тем лучше получалась в итоге акустика. Но исходная часть все-таки не техническая. Yeah. You can continue now. Well, I believe that this is my answer. Да, собственно говоря, да, это была такая подвешенная красивая пауза на тему того, что, ну, все-таки исходная часть – это наша любовь к звуку и, собственно говоря, наша страсть к передаче эмоций в звуке. Собственно, поэтому Sonus Faber происходит. Андрей, готовь там вопросы, а у меня уже есть один. So, I have one of the first questions which are pretty interesting. There's a lot of speaker designing companies who are using a lot of special, different, innovative materials for the cones, for the drivers. And Sonus Faber is very, very traditional in this case, using always the paper cones. Why is it so? Почему, собственно... извините, я забыл... Sorry, I didn't ask it in Russian. I need to translate it in Russian. Собственно говоря, вопрос у нас в чате появился о том, что, ну, вот все... Куча сейчас сверхтехнологичных разных материалов для диффузоров, для динамиков, да, а Sonus Faber вот по-прежнему использует бумажные, и не слишком ли это какое-то ретроградство? То есть почему? Спрашиваю я у Павла. Окей, now the answer. Надо сначала немножечко пивка. Надо жахнуть, бахнуть, да. Мужчины, я без вас, да, но я с вами, так что не стесняйтесь. Drink responsibly. На двоих, не на троих, Алексей. I am at home, come on. I am too. Everybody's at home, perfect. Вы говорите, я дома, мне можно, говорит Паоло. Okay, so about the paper cones. Well, the paper cones, at the end of the day, it all comes from the best possible reproduction of the midband. And again, it all comes from trying to achieve what we discussed before, bringing emotions. At the end of the day, the best material, in my opinion, I try a lot of them. And we can say that in Sonus Faber also because we did experiments. Mm-hmm. Think about the Extrema we made in 2014. It was based on a totally different solution. But at the end of the day, a proper design, paper cone, paper pulp-based cone is still the best choice in order to provide the most emotional and yet accurate human voice reproduction. Mm-hmm. Ну, собственно, видите, действительно есть определенный взгляд разработчика, который состоит в том, что Паоло говорит, что понятное дело, что мы экспериментируем, естественно, как и все, с кучей разных материалов. Вы не можете нас упрекнуть в том, что мы не экспериментируем, потому что, если кто-то помнит классическую модель суперэкспериментальной акустики Sonus Faber Extrema, это такая штуковина, в которой настолько высокотехнологичные применяются решения, что всем понятно, что Sonus Faber как бы не сидит просто так, значит, и любит бумагу, не зная ничего вокруг. Нет. Но Паоло говорит, что для него очень важно качество воспроизведения среднечастотного диапазона, именно голосового, именно вот этого очень важного для человеческого слуха. И в этом смысле, на его взгляд, хорошо сделанный бумажный драйвер, он пока что остается оптимальным, лучшим по соотношению как бы вот разных качеств, то есть с одной стороны и достаточно аккуратным, да, то есть достаточно точно воспроизводящим частотный диапазон, а с другой стороны способным передать вот эту эмоциональную составляющую. Yeah. And this is the main reason why. So if you want to reproduce the midband, the voice, the human voice in a certain way, according to our experience, there is no better choice. And then
when it comes to the woofer, coherence is a really important thing for us. So we came up with a solution which is paper, but not exactly, because it's a sandwich cone with two extremely thin layers of the same paper pulp and syntactic foam in between. So there's a sandwich construction. It has a similar sound to the midband, so there is a lot of sound coherence from top to bottom. But of course, the mechanics of the cone is the perfect one when it comes to excursion and to moving air in an effective way and in a powerful one. Ну и вот он говорит, что еще очень важно, да, чтобы в целом вся колонка работала как когерентный источник звука, да, чтобы разные драйверы, они как бы очень-очень друг с другом хорошо соотносились по звуку. Поэтому и с басовой, то есть мы говорили там об использовании бумажных диффузоров в качестве среднечастотных динамиков, да, у них, естественно, нечто подобное используется и для басовой секции. Но для басовой секции, понятное дело, тоже надо своя специфика для драйверов. Соответственно, у них не просто бумажный, а там два слоя бумажные, как бы, как это правильно называется по-русски, бумажные пульпы. Ну, короче говоря, два бумажных слоя, а между ними еще, значит, некое синтетическое волокно, которое, естественно, армирует этот диффузор, позволяет ему гораздо более быть жестким и, соответственно, гораздо лучше отрабатывать вот эти вот басовые мощные движения, которые требуют именно пистонного движения и большой амплитуды движения драйвера, да, и чтобы он не сгибался, там, не ломался и так далее. Вот. Но, тем не менее, благодаря тому, что он все-таки из двух слоев бумаги, вот эта когерентность, характер звука, они сохраняются и в низкочастотном диапазоне, и в среднечастотном. Yeah. But then also, let me also explain that when it comes to drivers technology, it's not that the technology is all in the diaphragm. There are several other things. I'm talking about the manual circuit. I'm talking about the mechanical compliance, the materials, which can be high-tech. While the diaphragm is coming from an old traditional natural materials. First thing that I wanna also to put on the table to discuss. Second thing, it is related to those things. Так, well, let me translate it before. Значит, ну, Пауло говорит, что... А еще, значит, я хочу вообще-то немножечко эту категорию перевести в другое измерение, потому что вы понимаете, что, собственно говоря, материал драйвера, материал диффузора, да, как бы самого конуса, это, ну, далеко не самое главное, что влияет на звук динамика в целом, как системы. То есть там куча элементов, которые оказывают как минимум такое же воздействие на общий характер звука. И, собственно говоря, вот я бы хотел начать, говорит Паоло, вот с демонстрации вот этого, показывает гитару. So, you showed us the guitar. What did you mean? I mean, the sounds we all associate to electric guitars or to electric bass, the sounds we love, the sounds that made modern music, is all coming from paper diaphragms drivers. Think about the Fender amplifiers when it comes to guitars. Think about to the Vox amplifiers when it comes to the guitars. Think about to the Marshalls. Think about all those things. They are based on paper. Same for the bass. Bass is about eminence. Sorry, it's about eminence, but it's about Ampeg. Good point. Значит, интересное замечание Паоло. На что он говорит, вот гитары, вы подумайте, вот вся современная музыка, которую вы так любите, собственно говоря, там гитарная, там, начиная от блюза и фанк, и все, и вся современная музыка, на самом деле, все, где используются гитары и басы, да, вот такие вот, как нам показывает Паоло, она же на самом деле вся и целиком и полностью воспроизводится, зиждется на воспроизведении этого самого электрического звука с помощью бумажных драйверов. Потому что посмотрите на гитарные комбики, посмотрите на кабинеты. Там же, да, пожалуйста, там маршаллы, фендеры,
whatever. Ампиги, да, значит, все эти комбики, там всегда везде бумажные диффузоры. И это определенный характер звука, который ты живьем воспроизводишь и получаешь. Ну, и понятное дело, что есть безусловная логика в том, чтобы использовать бумажный драйвер для того, чтобы эту музыку как бы в записанном виде воспроизводить. Yeah. And the third little clue. I dare you to talk with any professional loudspeaker engineer or to double check the catalogs of the main companies producing speakers for DIY, for instance, and to double check their best mid-range transducers. 8 times out of 10, they are based on paper pipe. И вот, говорит, еще, я вам советую просто проанализируйте рынок, проанализируйте, значит, что делают вообще лучшие компании, которые производят аудиотехнику, в частности, лучшие компании, которые делают именно динамические головки излучатели. И окажется, что их лучшие среднечастотные драйверы, 8 из 10 их лучших среднечастотных драйверов, это 100% бумажные диффузоры. Вот и делайте с этим, что хотите. Yeah, so it's quite an obvious conclusion. Yeah, I mean, that's the reason why everybody who understands about speakers design, they ended up in recognizing the paper is the best choice. Ну, в общем, короче говоря, все, кто, как вы понимаете, сколько-нибудь серьезно занимался когда-нибудь разработкой акустических систем, в итоге приходят к тому же выводу, что все-таки среднечастотный драйвер бумажный – это, ну, самое оптимальное решение, поэтому мы его и придерживаемся. Вау, Андрей, есть какие у нас еще вопросы? Интересные да, уже накопились? Есть, So we have quite a lot of questions. Yeah, let's go. Да, единственное, Михаил Сергеевич, прежде чем начать задавать вопросы, поинтересуйся, пожалуйста, у Паула, что за конструкция находится у него в углу? Это как, что ты имеешь в виду? Вот это вот. Я предполагаю, какая-то особенная басовая ловушка. Вот это вот на стене ты имеешь в виду? Да, на стене, да. За басами? Да. Окей. So, Paolo, there is a question from our colleague, Andrei. So you have some construction right behind you near the wall. Is it a bass trap or is it... No. It's just a freak thing hanging on the ceiling to create a little bit of... it has nothing to do with sound. Это говорит, не, ребят, это не басовая ловушка, ничего такого. Это просто такая как бы красивая штуковина, которая... нет, подожди, это, наверное, он имеет в виду вот это вот... I mean, it depends on what you're talking about. No, of course, we mean the thing in the corner, yeah, the big one. No, the thing in the corner, of course, they are bass traps. Да. Он говорит, нет, то, что с потолка свисает, видите, вот это чисто какая-то декорация. А в углу, конечно, вот эта штуковина стоит, это, да. Вот. Я понял же, нет. Yes, of course, this is a decoration. Да, говорит, ну а там в глубине, конечно, басовая ловушка. Well, if we started talking about this, how much do you think, Паоло, простите, sorry, I will need to start in Russian. Я хочу задать вопрос, на самом деле, насколько Паоло сильно обрабатывает, занимается именно звукопоглощением там, и обработкой помещения для прослушивания с точки зрения звука вот у себя. Это он сейчас у себя дома, вот у него стоят басовые ловушки, а там заглушает ли он или что-то такое, вот давайте выясним это. Спасибо, Миш. How much attention do you give to this bass tuning of the room and the sound tuning of the room exactly? So I don't know, making it deaf or making it. How do you deal with the room acoustics? Well, first of all, the most simple answer is the best way to drive a Formula One car is within a racetrack. Сразу же ответ говорит, ну, вам надо одно понимать. Лучше всего едет машина Формула-1 на, естественно, этом самом, на скоростном треке. Как бы, вот, и живите с этим, как хотите. So you can, of course, you can drive it in Monte Carlo, but if you want really to see the performance, possibly all the other racetracks are better.
Мгм. Лучше всего, конечно, ну, ты, конечно, можно ехать, конечно, и там по Монте-Карло на этом, но вообще-то, конечно, именно скоростные треки – это то, для чего создана Формула-1. Мгм. So yeah, acoustic is super important. I mean, a good acoustic environment can make so and so system sounds great. A poor acoustic can make a wonderful system sounds poor. Да, ну, в общем, понятное дело, что это вообще-то критичная история, конечно, то, как у вас обстоят дела с акустикой в помещении, потому что хорошая акустика помещения может сделать весьма средненькую систему с точки зрения качества звучащей очень круто, а очень крутую систему может убить до состояния как бы вообще типа звука ни о чем. And so yeah, of So course. what did you do in your room except the bass straps? Well, basically, Что он сделал, собственно, в своей комнате, я спросил. you know, to approach the acoustic design of the room, you have to take care about three things. Мгм. You have to take care about the bass, because obviously everybody knows that the bass are the most difficult thing to handle within a room. Мгм. So sometimes you have to absorb a little bit of them or sort of manage them. Second thing is the early reflections. Мгм. Because, you know, due to the fact that the speed of sound is such that let's call it ray. The ray starting from the speakers and going towards the listening spot. And the rays which goes towards the side wall, towards the ceiling, towards the back wall, towards that, and then with just one reflection, they reach the listening room, they melt together with a direct emission, and they create a mess. Мгм. Let me translate that. Значит, три, говорит, пункта вам нужно знать насчет того, какой у вас должен быть, ну, как обрабатывать помещение с точки зрения качественного звука. Во-первых, понятное дело, самое важное и самое сложное – это бас. Вечная, самая большая проблема в комнате, в закрытом помещении – это бас. Поэтому, и чаще всего, конечно, это его излишнее количество, поэтому вот басовые ловушки, скажем так, иногда вам приходится его как-то добавлять и так далее. В общем, как-то разбираться с басом. Поэтому бас – это первая проблема, с ней прежде всего приходится иметь дело. Либо его, значит, как-то гасить, либо как-то его перенастраивать. Второе – это раннее отражение. Значит, опять же, вот он говорит, что посмотрите на излучение из колонки, будем называть это излучением. Соответственно, к вам приходит некое прямое излучение, которое вы слышите, к вам приходит еще куча отраженного излучения от стен, потолка, задней стены, стены сзади колонки, пола и так далее. И в результате вы получаете, конечно, если честно, звуковую кашу. Yes. And the third thing is the reverberation time. So, how much time is required to sounds to decay? Мгм. And there are some rules which bounce together the size of the room with sort of a mask, which frequency-wise the reverberation time has to stay within. Мгм. Ну, So и the третий- reverberation time has to be calculated, basically. Мгм. Ну, да, вот говорит. Ну и третье, это, конечно, собственно говоря, реверберация, да, то есть вот эхо, которое у вас присутствует в комнате, оно должно быть, условно говоря, чтобы было все у вас адекватно с точки зрения звука, оно должно укладываться в некую очень четкую, давно вычисленную шкалу параметров. Поэтому вот так вот, если говорить серьезно, то вам его надо банально измерить и понять, работает оно или нет. Если у вас слишком много реверберации, то глушить. So basically, Ну вот, this вот big банально. thing here, Вот This это вот он показывает нам. this Да. big thing here is taking care about controlling the bass. Это вот как бы занимается басом, эта вся штуковина. This is my side wall. Это, значит, то, что с переотражениями от боковой стены разбирается. Not as much more swallow. And they are taking care of the early reflections. Same happens on the ceiling. То же самое на потолке. То есть это вот эти вот панели борются с ранними отражениями от потолка и стен. And same happens on the back.
То же самое задняя стена, которая за спиной, собственно говоря, у человека, который слушает. And, But here, in this corner, you have some other bass trap. И вот тут, вот, видите, вот под потолком в углу это опять басовые ловушки. Yeah. Of course, then now it would be complicated to tell you that they are based on aluminum with several holes. So, and inside there is damping materials and absorbing damping materials. So what happens is certain frequencies are reflected, some others are absorbed. And but basically this is the two main jobs, and all together they take care to lower as required the reverberation time of this room. Of course, this has been measured and on and on. Ага, ну вот, он же говорит, что, ну, я сейчас не буду вдаваться, да, в какие-то буквально цифровые подробности, что эти штуки делают. Там, понятное дело, что там они закрыты панелями алюминиевыми, которые, значит, перфорированы, внутри там абсорбирующий материал, и, соответственно, они все эти панели, они так рассчитаны, что они работают с определенной частотой. Там что-то абсорбируют, да, что-то понижают и так далее. Вот, и в результате и то, и другое, все вот это, оно, как бы, смысл всего этого состоит в том, чтобы именно понизить реверберацию в комнате, да, чтобы создать вот эту вот правильную длину эха в комнате, чтобы она была идеальной. Понятно, что это все было рассчитано, и поэтому вот они определенного там размера, глубины и так далее. Вау. Yeah. And my room, which is 25 square meters, and it is tall, 2 meters, 0.8, wanted to have the reverberation time had to stay between 0.2 milliseconds and 0.4 milliseconds from 100 Hz up to 10K. Вау. Значит... Sorry, not up to 10K, up to 4K, sorry. Ага, значит, вот, и вот вам цифры, пожалуйста. Значит, у него комната 25 метров площадью, довольно высокий потолок. Соответственно, у него, значит, должна была быть реверберация от 0,2 до 0,4 миллисекунды на 4 килогерцах, если я правильно понял. Да, на 4 килогерцах. Вот, соответственно, вот он добился этого с помощью вот этих вот басовых ловушек и абсорбирующих панелей. Wow, that was pretty technical. My next question. Okay, I will let Andrei to give another question to the audience, but still I'm too interested to follow. Значит, я еще хочу все-таки уточнить, насколько критично все-таки, если у вас помещение не заглушено. Это прямо смертельно, потому что я вообще небольшой любитель вот таких вот слишком таких сложных загородок. Honestly, Paolo, I am not a huge fan of this kind of serious damping and dealing with the room acoustics, because it a bit frightens me as a usual guy. So the question is it still okay to have a room which is not as good in this case? Can you deal with it somehow easier way? Of course you can. Of course. You know, the acoustic of a room is dictated by the materials of the room itself, is dictated by the pieces of furniture you have inside. And there are some tricks which, without anything, they are able to put you in good conditions. Particularly, you know, if you are able to place properly the speakers in your room, most of the problems are addressed, because you are basically aiming the speakers properly toward the listening room and trying to avoid. One of the reasons why we want the speakers to stay away from back walls and side walls is just to reduce the interaction between them and the room. But so yes, absolutely you can. And also, if you don't calculate and you don't pay attention, then you don't go with a trial and error process. Once again, as it happens for speaker design, same process. The risk to mess up the whole thing is very high. I did the same thing. I had in the beginning, I had too much bass trap, and I had to remove it.
Мгм. Ну вот, я, собственно, задал вопрос о том, что вот меня не очень это все нравится, распихивать басовые ловушки по каждому углу и так далее. И я спросил у Паула, насколько вообще можно без вот этого всего обойтись. Он говорит: так, ребят, на самом деле очень важный момент стоит в том, что, собственно говоря, расположение колонок в комнате – это самый принципиально важный момент для создания правильной звуковой атмосферы. Потому что вот насколько вы удачно поставили колонки, собственно говоря, сам момент расстановки акустики, да, если вы правильно их поставили, то большинство этих проблем-то решаются сами собой. То есть вам не надо потом городить эти какие-то панели, ловушки и тому подобное, если у вас удачно вы смогли найти вот эту вот позицию колонок в помещении. И, собственно говоря, Павел говорит, что тоже вот эти вот расчеты и все остальное, это тоже такая штуковина, как бы очень, чреватая, потому что он сначала это все посчитал, нагородил огород и понял, что что-то как-то не играет. И пришлось половину басовых ловушек потом в итоге убрать, потому что он передемпфировал помещение. Ну, вот такое. Так, yeah, that was outstanding. So, let's move on with the questions from the audience. Андрей, у вас там дальше вопросы пошли. Пауло, тебе спасибо большое за ликбез по демпфированию помещения. Есть вопрос от наших зрителей, их интересует. Мог бы Пауло рассказать немного об истории основания компании Sonus Faber? Для многих это интересно. So, there's a question about the history of Sonus Faber. How did it all begin? And I would add from myself, what were the main principles in the base of the Sonus Faber speakers manufacturing? Well, the company was founded back in 1983. And at the time, basically, there was a bunch of guys, a bunch of audiophiles of the late 70s, which were all gathering together with Franco, who was a little bit of a sort of a leading figure among them. And basically, they were unsatisfied with the speakers' availability of their time, and they were unsatisfied sonically, but also cosmetically. Значит, все дело началось в 1983 году, и это была, на самом деле, изначально некая такая небольшая компания итальянских аудиофилов, среди которых главным заводилом был, собственно, Франко Серблин, основатель компании, главный разработчик. Вот. И, они скорее исходили из вот абсолютно своих таких меркантильных соображений, в том смысле, что хотелось какие-то хорошие колонки, которых они не могли купить. То есть они хотели себе построить колонки, которые бы им понравились. Причем не только с точки зрения звука им не нравились, там, как колонки, которые были в этот момент на рынке, но и с точки зрения именно что эстетики. Да? Тут мы переходим к эстетике. Sonus Faber. Yeah. So, just for fun, this bunch of guys decided to, in their spare time, to start building speakers using their ideas. They wanted to do something beautiful, a little bit unusual, and using the elements which were available in the area. And in the area, we have a very nice tradition of woodworks. Even Franco Serbin's father was working with the wood, was a carpenter. Значит, и вот, по сути дела, эти ребята собрались, и они в свободное от работы время, то есть они не основали как бы компанию как бизнес, да, они типа для себя решили наделать каких-то вот колонок, которые бы их удовлетворили. И причем подходить к этому именно с точки зрения того, что давайте использовать вот те ресурсы, которые у нас есть в доступности, условно говоря, шаговой. А именно сразу первым делом, что пришло в голову, что в Италии, как раз в этом регионе, и, собственно говоря, очень были развиты традиции деревообработки. Собственно говоря, отец Франко Серблина это был мастер, как это называется? Краснодеревщик, скорее всего. Что-то такое, да-да-да. То есть человек, как бы, знающий, как работать по дереву. And it's interesting also to know that the area where Sonus Faber is has a very big tradition of artisan work linked to leather. И еще очень важно, что именно в этой части Италии как раз была очень большая вот эта вот традиция такого мастерства, да, мануфактуры по работе
в сочетании кожи и дерева. So basically, it took them 3 years to design the very first speaker, which was the snail. It was a big subwoofer with 2 extendable and adjustable wooden arms hanging a couple of satellites. So they started in 79 and ended up in 82. And then they made a huge presentation event, and they invited a little bit of people from the Italian audiophile community of that time. And the feedback they got was amazing, and so they decided to start this company. Ага. Ну вот он говорит, что 3 года ребята, короче говоря, возились, значит, со своей вот этой вот волшебной аудиосистемой, которую они мечтали создать для себя. 3 года они делали и, собственно говоря, сделали вот этот самый легендарный Snell. А это такая штуковина, это как бы, значит, вот басовая секция в одной коробке и, значит, раскладывающаяся на таких как бы рейках 2 сателлита небольших, то есть такая вот как бы вроде как стереофонический такой трифоник. Они его сделали к 82 году, закончили, оформили и, собственно говоря, сделали презентацию, позвали всю итальянскую хай-файную как бы комьюнити, всех итальянских аудиофилов это все дело послушать. И все сказали: ну, ни хрена себе, ребята, вы нагородили тут, вот это огород, это обалдеть, слушайте, нам все дико понравилось. То есть ответная реакция была настолько крутой, что ребята подумали: блин, да ладно, мы сделали круто, ну тогда, пожалуй, откроем компанию и будем делать колонки. Так вот все и заварилось. And so they started this company, and the main principles, the pillars, the philosophical pillars they had in the beginning are still true today, because those speakers were supposed to be an overall experience. Of course, a sound experience, and a certain kind of sound experience, but also an experience of beauty. And particularly at the time, if you think about it, the idea was to create speakers which aren't something you possibly want to hide from the view, but the opposite, something you want to show because they're able to enhance your living space. Ну и вот у них, собственно говоря, были 2 идеи, да, с одной стороны эстетическая, как бы, с одной стороны, именно музыкальная, то есть практическая, аудиофильская, а с другой стороны, эстетическая. И как раз, понятное дело, что с точки зрения звука были определенные предпочтения, соответственно, они их воплотили, а с точки зрения эстетической тут как раз был вот подход, который, на самом деле, был противоположен тому, что традиционно исповедуется в отношении аудиотехники. И до сих пор это, кстати говоря, так. Это, на самом деле, дико бесит, и привет всем женам, да, что аудиотехника должна исчезнуть, должна быть незаметной. Не надо, чтобы у вас колонки были, не надо вот этих усилителей, не надо ничего, я не хочу этого ничего видеть, говорит тебе жена. А у Sonus Faber была идея совершенно другая. Да нет, как раз мы хотим сделать колонку как объект дизайна, который не то, что вы хотите видеть, вы жаждете увидеть, он должен стоять в интерьере, он должен украшать интерьер, вокруг него интерьер должен строиться. Собственно говоря, в этом был вот эстетический посыл Sonus Faber с самого начала и до сих пор остается таким. And the idea of sound I had in the beginning was a sound which allow for long listening session without any listening fatigue, and maybe a little bit mellow, but on the warm side and on the sweet side. Ну, а с точки зрения звука у них с самого начала было вот несколько принципов очень четких, а именно, во-первых, чтобы можно было долго слушать с удовольствием, не уставая колонки, да, ну, здесь аудиосистема в целом. Во-вторых, наверное, все-таки она должна быть на немножечко такой стороне скорее мягкости, скорее такой даже, может быть, немножечко сладости в звуке и конечно, теплоты некоторой. Вот, собственно говоря, такой прямо сразу эта характеристика закладывалась с самого начала. This is how it started, and then it kept evolving from that moment. We had a very nice, an amazing success because this idea was sort of unique, and you know, those speakers were also a beautiful expression of the best Italian artisan tradition.
Ну, это как бы была уникальная в этот момент концепция, оказалась уникальной, да, потому что это было сочетание вот такой, с одной стороны, весьма четкого понимания того, каким должен быть звук, а с другой стороны, вот этой вот артизанальной, итальянской вот этой вот традиции, вот этого вот мастерства, мануфактуры, да, по производству вот этих вот предметов роскоши. Слушай, я хочу сейчас еще вторгнуться и, собственно говоря, уточнить момент, когда Паоло пришел в компанию, как это все случилось, да, Было бы и интересно, что да. было. So, Paolo, and the next, of course, point is how did you manage to join Sonus Faber, and when was that, and how did you do since that time? Well, this was happening unfortunately long time ago. К сожалению, давным-давно, говорит, это было уже 100 лет. And this means I'm getting old, but Я старею, конечно, да, но I joined the company in 2004. But I had a connection with the company even before, because I became an audiophile quite early, when I was 17, 18. And there was a little electronic store close to my house, which had a very nice hi-fi department. And this guy, a couple of years later, and I was used to go into this shop, but a couple of years later, he opened his own beautiful high-end shop in town. Mm-hmm. And Sonus Faber was, one of the speakers available. And when I was 19, even before he opened this shop, which I ended up working on, Mm-hmm. I purchased my very first pair of Sirius speakers, which were the Sonus Faber Concertino First Series back in 1995. Let me translate that. Значит, говорит Паоло, что официально я начал работать в Sonus Faber в 2004 году, но вообще-то с Sonus Faber я жил до этого гораздо дольше. Это моя целая история, потому что когда я был еще вот в тинейджером, до 20, там, 17-19 лет, я уже был завзятым аудиофилом, уже всем интересовался звуком и всем остальным, и у нас там, как он говорит, да, на районе открылся, значит, хай-файный магазин. И, собственно говоря, в итоге он в этом магазине начал работать. Это, видимо, была одна из его первых, собственно говоря, работ. Но, говорит, вот в 19 лет я купил свои первые колонки. И это были колонки не какие-нибудь, первые серьезные колонки, а Sonus Faber Concertino. So, what was next? Yeah, so basically, I was a Sonus Faber fan since the beginning. When I joined working for this high-end retailer during my university years, I had the chance to upgrade my concertino with a pair of minima, and I was at this stage I was already a huge fan of the brand, and thanks to the relations between the owner of the shop and at that time CEO of Sonus Faber, Cesare Bevilacqua, who was the husband of one of Franco Serbi's daughter. Oh, wow. I had the chance to get my minimas signed by Franco Serbi. Wow. And to go visiting the company and get the minimas was one of the most beautiful days in my life. It was in 1999. Вау. Значит, собственно говоря, насколько я сейчас вспоминаю, где-то он говорит, в 94-м, что ли, году он купил свои первые Sonus Faber, а потом, значит, стал работать в этом магазине, ну и поскольку уже оказался как бы в индустрии, то, значит, потом у него был апгрейд, и он, значит, купил колонки Sonus Faber Minima, да, вот эти тоже мониторы. Причем это уже как бы уже все, и он был фаном Sonus Faber с самого начала, вот прям сидел на этом деле. И, естественно, воспользовался тем, что у него есть связи в индустрии, соответственно, через владельца магазина, значит, он как бы связался, собственно говоря, с хед-офисом Sonus Faber, а в этот момент, значит, директор Sonus Faber, который был мужем одной из дочерей разработчика Франко Серблина, в общем, короче говоря, как он там на него вышел, через завсклад, через товаровед, договорился до того, чтобы, короче говоря, он приехать на производство и на этих своих минимах, которые он купил, чтобы Франко Серблин поставил свой автограф. О, вот это фанатея! Wow, that's kind of story. Yeah. So what was next? And next, I
I kept doing my thing, and after a while, you have to know that at university I was studying work psychology, and my university was requiring me to spend 400 hours in a company before getting graduate. And so I tried to send a letter to Sonus Faber, because I said to myself, I will spend these 400 hours being a slave for somebody, that's for sure. So let's try to be a slave in a funny place. This was my only expectations. Let's go to Sonus Faber, let's enjoy those 400 hours, which I had to spend in the company. So I tried. And they remember about me. I also came up with a beautiful movie recorded on CD that a friend of mine at that time made about me modifying a second-hand Torrens TD 160. Вау, let me translate that. Слушайте, а дальше история, кстати говоря, очень крутая. Значит, он говорит, что когда у меня, собственно говоря, был... Это вот классно, значит, как практика в институте, да? Значит, в институте всегда должна быть практика. У меня даже практика на производстве, значит, ему надо было пойти в какую-то компанию, 400 часов где-то отработать. Вот, значит, он думает, блин, ну, понятное дело, что эти 400 часов мне придется заниматься какой-то откровенной хренотенью, то есть прислуживать неизвестно кому, неизвестно зачем, и быть на побегушках. Так я хотя бы давайте попробую быть на побегушках в крутом месте, в котором мне будет и на побегушках радостно. И он подал заявку, чтобы это, значит, свою практику пройти именно на Sonus Faber. Вот. И его взяли на Sonus Faber на эту практику, а в это же время при этом, значит, один из его приятелей снял видео, киношку, значит, которую выпустил на DVD, про то, как Паоло модифицирует вертушку Torrens. Дальше, видимо, все завертелось. So, what happened? You know, when they remember about me because of the relationship with that shop, they saw the movie and they sort of had a vision about me long before I could have this vision about myself. And they say, we don't need a work psychologist instead of Sonus Faber, of course. But we see your passion and we would like to use this 400 hours as a profitable experience. Let's see how it works and eventually consider to stop here and see what happens and join us. And this is how it went. Wow, that's quite a story. Слушайте, и знаешь, смотрите, короче говоря, а он, собственно, учился на психолога, понимаете? На психолога он учился, не на инженера, ничего такого. Ему нужно было психологическую практику проходить. А ему на Sonus Faber сказали, типа, слушай, чувак, ну, во-первых, тебя помним, как ты подписывал, значит, минимы. Во-вторых, мы видели эти, значит, DVD-шки, как ты там допиливаешь торренсы. Поэтому давай-ка вот этой ерундой не будем заниматься. Значит, нам психологи тут на Sonus Faber не нужны. У нас вино есть, все хорошо, там с психологией проблем нет. Значит, поэтому давай-ка так, значит, если ты реально вот интересуешься как бы техникой, разработкой, всем этим, давай-ка вот ты вот 4 часов на это потратишь. Я думаю, что дальше это тоже такое итальянское, значит, самые междусобойные схемы. Мы там тебя все подпишем, нам все равно. Вот, ну занимайся правильным делом. И в результате чего? Он как бы 4 часов потратил, проявил себя как реально нормальный чувак, соображающий. А им сказали, ну, блин, парень, да ты вообще-то это... головастый, оставайся с нами. И так все и завертелось. Вот эта история. Крутая. Wow. Cool story. So, coming back to the questions from the audience, да, Андрей? Еще да, вопросы? Давайте вернемся. Я думаю, их там дофига уже должно быть. Вопросов дофига, времени совсем мало у нас осталось. Ну, поддержим еще Паолу, мне кажется, лишние минут 10-15. Да, разбавим наш стрим немногим количеством рекламы. У нас есть, процитирую Эфемида, Эфемерида 13 пишет, что Фабера с Макинтошем сладкая парочка. И, да, друзья, эту сладкую парочку сейчас можно приобрести с 25% скидкой. А также напоминаю про промокод, который дает вам скидку 20% на Sonus Faber линейки Palladio и Sonetta. Прям как магазин на диване, не иначе. Вообще идеально. Вот, я чую, там ждет меня будущее. Вот, ну что ж, Паоло, расскажи, пожалуйста, очень интересно, где располагаются конструкторские и производственные мощности. И самое главное, как они взаимодействуют. So the question is, where do the R&D department and the production are
located, and how do you deal with each other? So is it far away from each other, or no. How is it organized? Yeah. Well, first of all, it's an interesting question because at the moment in the company we are doing some works, and we are rearranging the company, and so we are moving also departments. What happens is that basically the main building is hosting production and hosting all the management offices. So, you know, the sale office, the purchase office, the account office, the CEO office, whatever. But also the acoustic research and development. While on the other side of the street, you just have to cross the street, nothing more. Yeah. There is a different facilities, which is about the design lab. And the design lab is taking care about the design and mechanical engineering for Sonus Faber, but it is also taking care of design for other brands of the Macintosh group. And this is the situation as it was until last November. Let me translate that. Да, ну, собственно говоря, Паоло говорит, что сейчас как раз-таки в компании происходит некое преобразование. И для начала расскажу вам, как все было устроено до ноября этого года. И, собственно говоря, я могу тоже это целиком подтвердить, потому что я это все видел. Значит, собственно говоря, у них есть очень дико модное такое современной суперархитектуры, построенное, насколько я понимаю, там буквально 3 или 4 года назад здание. Вы, может быть, если вы погуглите там Sonus Faber Headquarters, вы увидите, оно такое прям сплав с какой-то там изогнутой крыши, очень дико модное. Вот, и там находится, собственно говоря, все производство, то есть там колонки прям делают, это завод. Вот дико круто такое, это барочное итальянское здание, в котором, значит, супермодное стеклянное, в котором завод по производству колонок. Там же сидит, значит, sales office, там же сидит маркетинг, там же сидит, ну, собственно, там менеджмент, да, и там же находится, собственно говоря, штаб-квартира самого Паоло, где происходит разработка. И, опять же, я рассказываю вам, что там идешь, там половина здания занята именно сборочными цехами, да, а есть несколько уголков, комнат, в которых там типа комната прослушивания, значит, соответственно, лаборатория, где они там все сидят, комнаты для измерений и так далее. Вот, и при этом у них еще отдельно есть здание, то есть там дорога такая идет перед этим всем красивым домом. Но на другой стороне несколько корпусов, в которых находится дизайн-лаборатория. Дизайн-лаборатория, собственно говоря, то, где делают вот всю красоту. Ей завидует, кстати, Ливио Кукуццо, тоже прекрасный такой персонаж, с которым мы хорошо знакомы. Вот, и который в Падуе сейчас сидит на изоляции. Так, на это я отвлекся. Ну, в общем, короче говоря, и они делают дизайн. Причем, что интересно, что поскольку Sonus Faber же часть большой компании, в которую входит также и, собственно говоря, тот самый Macintosh, и в том числе Audio Research, то вот дизайн и современного Macintosh, и современного Audio Research, не только Sonus Faber, делает тот самый Ливио Кукуццо, который сидит напротив, в здании, напротив, значит, основного производства Sonus Faber. И теперь это как-то будет по-другому. So, what's gonna change? Well, basically, the whole acoustic R&D, including the anechoic chamber, has been moved on the other side of the road. So basically, there's a separate building taking care about the overall product design and development, and which is also hosting the marketing department. The main building is being rearranged. So we have on the top floor the production. But we're gonna have a sort of a brand experience tour as soon as you enter. We're gonna have one more new listening room for guests, while the R&D department is gonna have its private one. And the production, a small portion of the production, sort of a custom shop, let's call it this way, which is about the guys taking care of manufacturing the Homage Tradition line and the reference line, will be in the former area of the acoustic R&D, and they're gonna have also another listening room. It's gonna be part of this brand experience that you're gonna have as soon as you enter the building. Unfortunately, the COVID left us with the job with half job done. Oh, yeah. So
it's work in progress at the moment. Окей. Значит, и слушайте, и, короче говоря, смысл в том, что у них сейчас немножечко вот реорганизация этого пространства происходит, а именно, все-таки вся R&D-лаборатория тоже должна переехать. Нет, ребята, не в Китай, через дорогу, туда же, к Ливио Кукуцци, в отдельное здание, там будет построено, собственно говоря, строится сейчас безэховая камера большая и так далее. Вообще, я хочу сказать, что действительно, когда я там был, ну, там было понятно, что R&D немножечко такой, типа, вот он в этом здании, ему не хватает места. Они сейчас получат отдельный дом на другой стороне дороги, соответственно, там будет сидеть вся разработка, и весь этот менеджмент тоже переедет туда. Соответственно, в основном здании, вот в этом красивом фэнси, там будет на втором этаже сохранится то же самое производство, производственные те самые цеха, которые сейчас там и находятся, а внизу, где сидел весь менеджмент, вот это вот все, и R&D, там они, значит, собираются сделать такое типа музея Sonus Faber, и как это, знаете, ну, такого, значит, именно для клиентов такого парка развлечений. Да, шоурум, парк развлечений Sonus Faber, когда ты приходишь, значит, ты можешь там послушать одно другое, плюс там будет еще на первый этаж будет перенесено финальная сборка и производство самых дорогих колонок, насколько я понимаю, и плюс к ним же рядом будет организована комната для прослушивания специально для именно вот посетителей, то есть как раз такая типа открытая, потому что я помню прекрасно, кстати говоря, да, у Паоло будет совершенно на другой стороне техническая его комната прослушивания и измерительная комната, они будут свои. Потому что я помню, что мы когда тогда приезжали на Sonus Faber, и Паоло нас принимал, и то есть было видно, что мы его там прямо вот отнимаем от работы, прямо отвлекаем, он такой был недовольный, типа такой, господи, ну приехали, да что ж опять они приехали, не дают спокойно мне тут не слушать, не измерять. В общем, теперь он будет спокойно сидеть на другой стороне дороги, все делать, а, значит, туристы и любители Sonus Faber будут вот как бы взаимодействовать непосредственно с колонками в приличествующих условиях. Ну и понятное дело, что пока что не доделали из-за всем нам известных обстоятельств, но все это будет изменено. Вот так вот примерно устроено производство Sonus Faber. Я хочу уточнить. So, what Sonus Faber, again in Russian first. Собственно, какие именно Sonus Faber-то делаются в Италии в итоге, да? Снял с языка, Михаил Сергеевич. Ага. So, what exactly are the are the lines of the speakers of Sonus Faber, which are literally made in Italy? All of them. Все, говорят, делаются в Италии. И принципе? And Principia? Yeah, it's no longer in the catalog. Вау, значит, слушайте, была, вот, хорошая, а это для меня новость, кстати говоря, значит, он говорит, что вот, собственно, у них был эксперимент с Principia, который делалась не в Италии, да, и, кстати говоря, насколько я помню, была вот эта вот Венера, которая сначала делалась тоже не в Италии, потом последняя версия Венеры стала делаться в Италии, а потом вместо Венеры пришла Сонета. Я хочу, кстати говоря, сказать от себя, что Сонета, конечно, сильно круче оказалась Венеры в результате, и при этом не сильно оторвавшись по цене. Вот, и, короче говоря, да, то есть получается, что сейчас весь Sonus Faber, какой бы то ни было, делается, so all the Sonus Faber is made in Italy now, literally. Yeah. Весь Sonus Faber делается в Италии. Андрей, еще каверзные вопросы. Да, есть вопрос, на мой взгляд, очень интересный. Я думаю, что многим будет также интересно. Вопрос от Алексея. Струнный гриль для красоты или техническое решение? Я могу... Подожди, Михаил Сергеевич. Нашим дорогим друзьям, если кто не понимает, о чем идет речь, за мной как раз Сонета, как раз с этим струнным грилем, я не знаю, видно, не видно? Ну так, ты подергай за него, чтобы... Я не буду этого делать, они слишком дорогие. Я не могу, Ладно, короче... Ну, в общем, да. Да, понятно. Да. Я поддал провокацию. Да, отлично. So, Paolo, actually the traditional question, the strings which are used as a grill and on the Sonus Faber speaker, is it just aesthetics or is it somehow deals with the sound? No, it's just aesthetic. The beautiful thing about the grills is that they basically don't affect in any bad way the sound. Because anytime you are placing a grill in front of a speaker, you know that you are compromising a lot with the sound. Yeah. But this is not what's happening with our string grills, which are mainly a concept aiming to, how can I say, to sort of pay tribute to the string instruments of the 17th centuries, which have been a powerful source of inspiration and still are a powerful source of inspiration for us. The side effect is that probably
string is they don't protect the drivers from dust that much. Да, значит, Паоло говорит, что на самом деле нет, они, эти самые струны, действительно не участвуют никак в именно акустической работе системы. И в этом-то их прелесть, потому что вы понимаете, что когда вы традиционные защитные решетки ставите на колонки, всегда они влияют на звук. Влияют, конечно же, в худшую сторону, потому что, тупо глушат излучение, да. Вот эти вот струны, они реально практически никак не мешают играть колонкам. По понятным причинам, потому что действительно такая очень, очень прозрачная структура. Соответственно, с эстетической точки зрения, это, безусловно, очень осмысленный омаж не чему-нибудь, а, конечно же, струнным инструментам, с которыми всегда вот была именно такая чисто дизайнерская ассоциация у колонок Sonus Faber, да, то есть как бы струны, струнные инструменты, да, вот это все действительно работает. Единственная проблема с этими струнами, пошутил Паоло в конце, стоит в том, что, конечно, от пыли и детей они защищают, к сожалению, минимально. Не очень. Да, минимально. Сорян. Зато и звук не портит, что очень важно. Вау. Еще что-нибудь, Андрей? Да, есть интересный вопрос. Цитирую. Сложилось мнение, что современный итальянский рынок стремительно теряет потребителей. В Турине, к примеру, закрылся старейший магазин аудиотехники. В чем причина? И будут ли продукты для молодежи? It's complicated. So the question is, there's a guy who is asking that, in his opinion, there's obviously a problem with the declining of the Italian hi-fi market, that the largest hi-fi store in Turin was just closed. What's the problem there? The first part. And the second part, are you going to introduce some more products for the more younger audience to deal with, to drive them to Sonus Faber? Well, first part of the question, I have no clue. I don't know which is the Turin store is talking about. I know one store from Turin, and if it is the one that I know, is probably, first of all, I'm not particularly aware about the market and the stores in Italy. But the store that I know from Turin is a store that if it is One moment, Паоло. Михаил Сергеевич, тут, поправляют, не Турин, а Торино. Торино. Да, конечно, это один и тот же город. Просто in English it's Torino is Italian. It's okay. Torino is Italian, yeah. Torino is Italian, yeah. Okay, it's just, yeah. Anyway, this shop, if it is the one that I have in mind, the owner was pretty old, and none of the son was willing to keep going with the shop. But I can see any problem in Italy. The hi-fi is doing quite well. We have plenty of shops all around the country. Some of them are doing pretty fine. They're getting modern. There are a number of young hi-fi retail owners, which is a good thing. That's a sign that they really believe in the passion. So really, I can't see any problem in the market. Let me translate now that, and then go on to the youth audience. Значит, Паоло говорит, что, ребят, черт знает, про какой вы магазин говорите в Турине. Я знаю хорошо знаю один магазин, который действительно мог быть вот в этой ситуации типа закрытия, потому что там очень старый был владелец, и у него была проблема с тем, что никто не хотел подхватывать его эстафету, и, может, он действительно его закрыл. Но, честно говоря, я не знаю, потому что я-то больше занимаюсь именно международным рынком. Опять же, насчет того, чтобы рынок в Италии как-то схлопывался, да нет, у нас прекрасно тут продажи в Италии, все работает, никакого очевидного спада интереса к хай-фаю, особенного, отличного от других регионов, я не наблюдаю. Опять же, наоборот, очень много магазинов, в которых достаточно молодые люди начали заправлять бизнесом, и они прекрасно себя чувствуют и продолжают развивать свое производство. Но продолжим ко второй части вопроса. So, the second part. Well, the second question, very simple. No, I can't allow to tell you anything more than what I'm going to say, but the second half of this year, something that might like younger generation should come
and first half of next year, possibly something even more. So the next Sonus Faber products will be, I believe, addressing younger generations. Вау, слушайте, ну, как обычно, вы понимаете, друзья, да, что разработчик и вообще как бы все люди, которые работают в больших компаниях, но они не могут вам так вот, типа, сразу рассказать, типа, да-да, вот, слушайте, через полгода мы, короче, делаем там, я не знаю, беспроводную колонку там, и Алиса туда будет строить и так далее. Нет, у них у всех там вот это вот все подписано, они не могут рассказывать. Но что говорит Паоло, что действительно, во-первых, в конце этого года уже действительно новые продукты выходят. В следующем году их будет явно еще больше, и действительно очевидно, что это будет нечто новое, которое рассчитано на действительно работу с более молодежной аудиторией. То есть Sonus Faber на самом деле именно в правильно у вас мысль пошла. Сейчас как раз смотрит в эту сторону, так что да, будут, так сказать, более молодежные продукты. Ага, небось там вместо 20 тысяч евро будут стоить всего лишь 2. 19, да. Слушай, можно я тут немножечко вставлю от себя? Пауло, Конечно. I need to have a small mention in Russian. Там вот, значит, я вижу тоже в этих самых, в комментах, типа, видел видео у Борзенкова, и у меня есть устойчивое ощущение, что Миша терпеть не может Sonus Faber. Значит, друзья, я каждый раз, когда снимаю про Sonus Faber, я говорю вот абсолютно на полном чесноке все, что об этом думаю. Я от звука Sonus Faber прусь, ну, почти так же, как от звука Танноя. Вот. Значит, не, на самом деле, я дико люблю звук Sonus Faber, мне очень нравится этот подход. Прямо, ну, я бы жил с колонками Sonus Faber без вопросов. Просто они дико дорогие, блин, гораздо дороже, чем я могу себе позволить. Единственное, что меня смущает в Sonus Faber, особенно в дорогом, который мне особенно дико нравится, это, конечно, вот эта вот вся барочная красота, которую вы, друзья мои, так любите. Но вот, например, колонки Sonetta, я просто вот прям дикий фэн их. Они очень крутые. У тебя же Sonetta как раз стоит сзади, да? У меня есть Сонетта, да. Ну, то есть, Олимпика, как бы, все-таки, на мой вкус, слишком барочная, да, а Сонетта прямо охренительная. Поэтому, не, ребят, с точки зрения звука, Sonus Faber просто вообще, это, я считаю, одни из лучших колонок вообще ever. Сорян. Михаил Сергеевич, да, я с твоего позволения и с твоего, Павла, свои 2 копейки ставлю в отношении дизайна. Олимпика, когда мы ее распаковывали, я проникся до глубины души. Это вот реально прям Феррари, не побоюсь этого слова, по дизайну в мире в акустике. Выглядят, отделаны настолько круто, что я говорю, к ним лишний раз подходить страшно на самом деле. So, Paolo, we start discussing the design of the Sonus Faber, and Andrei couldn't stop talking about the design of the latest Olympica series, saying, yeah, as you unpack it, you feel like you're entering a Ferrari car or something like that. It's outstanding, yeah. So, еще каверзные вопросы. Да, Пауло, почему отказались от массива дерева в конструкции корпусов колонок? Actually, very good questions and serious. So, after all, Paolo, why did you stop using the real wood in the chassis of the speaker and change it for, I don't know, what is it now? Some fiber, some fiber. Depends what you're talking about, because real wood means everything and nothing at the same time. Yeah. So it still is real wood. It's just that that's a different construction. First of all, back in the days, we were using solid sheets of walnut, right? And each side had 4 or 5 sheets combined together. And this construction is working only with small sizes. Only for 2 way. And I explain you also why. Because wood, sheets of wood have the tendency to move with change of humidity, temperature, and stuff like that. And within a bigger size, the movement will be that big that no matter if you season the wood, because this is what we do in that case, it has a tendency to crack.
So it is not possible. None of our floor standing speakers was made out of this technique only. None of them. Да, ну, значит, Павел говорит, что понимаете, что такое слово «натуральное дерево», да? Это как бы такая штука, которая, значит, ничего не означает, да? Я, кстати говоря, подтверждаю, да, но натуральное дерево в каком смысле? В том смысле, что там может быть натуральным деревом и отделаны колонки, да? Но в данном случае у Sonus Faber была технология, когда они использовали реально, значит, вот доски из массива, которые использовались в качестве боковых панелей корпусов колонок. Соответственно, Павел говорит, что вы понимаете, что тут есть технологический аспект, который состоит в том, что когда вы берете реальный массив, несмотря на то, что они его там высушивают специально, естественно, да, как-то его там, значит, усушивают, утрясывают, вот, но тем не менее, это очень живой материал, и он всегда подвержен изменениям из-за изменений влажности и так далее, да, ну, вы, если кто-нибудь из вас когда-нибудь, так сказать, владел хорошим музыкальным инструментом или гитарой, вы знаете, что, не дай бог пересушить, дека вообще может лопнуть к чертям. То же самое происходит и с колонками. Соответственно, вам нужно очень об этом беспокоиться. И более или менее это живет в рамках полочной акустики, потому что там не такие большие эти куски дерева, и, соответственно, они не настолько сильно движутся. Но в напольных колонках больших это вообще не работает в принципе. Невозможно их сделать из массива дерева. Соответственно, у вас тогда получается, что... И он говорит, и Паоло говорит, что никогда напольные колонки Sonus Faber вообще в принципе никогда не делались из массива дерева. То есть этого вообще даже никогда и не было. Не то, что там мы типа от чего-то отказались. So the construction we use anytime it comes to wood is that the sides are made out of a multi-layer wood, and the more precious the construction, the bigger the amount of layers, and the better each layer of wood, the better quality. So this is the main difference, and of course outside we have the veneer. Ну и теперь тут смысл в том, что мы используем теперь не как бы вот просто куски массива, да, а именно что многослойные дерево, я так понимаю, что именно деревянную фанеру, да, если я правильно понял, вот. Соответственно, это действительно натуральное дерево, да, но это как бы многослойное из тонких слоев, соответственно, оно не так подвержено вот этой всей фигне. И, собственно говоря, в зависимости от класса системы, тем больше, чем круче колонка, тем больше этих слоев, тем плотнее они, да, тем более прочный и мощный корпус. Ну и, соответственно, естественно, все колонки Sonus Faber снаружи, безусловно, отделываются натуральным деревом, да, натуральным деревянным шпоном. Yeah, that was nice. And actually, your opinion on how much using the real wood slabs, or how do you call it? Yeah, slabs is not the way to call it, but how much does it affect the sound? Is it really valuable? No. I mean, there is no difference. There is basically no difference as far as the multi-layer construction is solid and stiff enough. And this is what we do, but it's even better for some reason, because while the solid sheets have its own resonance frequency, which can be pretty peaky if you measure, when you have such a construction, it is stiff and damped at the same time. So you have resonance modes are much lower in their amount and better distributed. And then always remember that what really makes the difference, when we did this construction, which is for two-way, we had no internal reinforcement bracing. Now, when it comes to big speakers, we have several internal reinforcement bracing. And so at the end of the day, it's even better. Ну вот я задал вопрос, опять забыл, да, по-русски его задать. Да, я задал вопрос на тему того, что, ну, а если так по корню говорить, да, что, типа, а насколько использование натурального дерева и натурального именно там кусков массива, насколько это влияет на звук, насколько это как бы лучше, хуже и так далее. Паоло говорит, ну, вообще пофиг. И более того, конечно, с точки зрения именно разработки и работы акустической системы,
именно вот эта такая фанерная и плотная какая-то там типа древесная плита, она гораздо лучше, чем куски просто дерева, да, куски массива, по той простой причине, что куски массива — это, безусловно, такая штуковина, которая имеет очень выраженный в слышимой области резонанс. Да, и, соответственно, сделать из нее колонку, которая была бы, ну, достаточно нейтральной, очень сложно, потому что она играет сама. Это проблема. Ну, собственно говоря, на этом основан звук музыкальных инструментов, да, опять же, то есть это все понятно. И, естественно, с точки зрения, как бы, вот технической, чтобы колонка была нейтральной и правильно играла, вот как раз-таки фанерные вот эти вот плотные деревянные склеенные материалы, они гораздо более эффективны, гораздо лучше, потому что они демпфированы, потому что они гасят вибрации, потому что у них резонансы гораздо менее выражены. Ну и плюс сейчас, как говорит Паоло, когда вот начинался Sonus Faber и делали из массива, это все-таки были полочники. Кстати говоря, я сейчас тоже, вот, кстати говоря, это правда же, все первые модели Sonus Faber, это все были полочные колонки. У них не было напольников вообще очень долгие годы. И они, как раз, понятное дело, что тогда это можно было делать из массива, потому что это такие маленькие колоночки, и там внутри не было даже никаких распорок, на что он, кстати говоря, о чем вспомнил Паоло. А сейчас, конечно, у них уже там внутренние вот эти вот все переборки, там какие-то специальные растяжки, прослойки и так далее, и все это специально продумано, и поэтому сейчас современный Sonus Faber, я, кстати говоря, это тоже на слух целиком полностью подтверждаю, гораздо более нейтральный, гораздо более правильно звучащая акустика. Okay, we're quite over time now. Yeah. Maybe last question, and we'll let Паоло eat. Значит, у Паоло, вы помните, доставка через 15 минут из ресторана, поэтому не будем, да, его отвлекать от трапезы. Да. Поэтому давайте последний вопрос. Что там, Андрей? Давай, слушай, у меня есть вопрос, который, мне кажется, наиболее оптимально закончит наш вечер сегодня. Цитирую. Вопрос. Как считаете, в чем парадокс великолепия итальянских дизайнеров? Почему именно Италия содержит такое количество гениев дизайна? Вот опять комплиментарный это, да? Ну а почему нет? Okay, the last thing is, of course, the complimentary question. So, Paolo, your general opinion. Everybody's curious why Italy makes such a huge amount of famous designers. What is special about Italy in this case? Why this Italian design is so huge, and why are you the origin of the best design in the world? Well, that's a tricky one. I don't know. Вопрос-то сложный, конечно. It's a cultural thing. I believe it's a cultural thing. It's about the place where all of us were born and are growing. I mean, we are surrounded by beauty. From our first day in this life, we are surrounded by beauty all around. We are very lucky. And probably this has an impact on us and our our feel for shapes, for proportion, for balance. This is the only possible explanation. And then, of course, there's also a tradition keep going on. We have beautiful design schools. So we have we really have a tradition, because over time the main reason could be the cultural one I just mentioned, but then there's also the tradition which established and kept schooling young designs and with excellent teachers. Let me translate that. Ну, значит, Паоло говорит, что, конечно, черт его знает. Ой, слушай, тут любишь ты эти вопросы такие. Значит, ну, на самом деле, и я тоже добавлю от себя, что есть абсолютно классическое объяснение этой всей истории, потому что Италия дико красивая страна, дико красивая местность, и Паоло говорит, что это, ну, вот, наверное, с этим связано, потому что мы как бы рождаемся с самого начала, и кругом вот красоты, понимаешь, просто куда ни плюнь, везде красота. Плюс у них же еще, естественно, вот это гигантское эллинистическое наследие, да, Древний Рим, вот это вот все, вот эти вот все легендарные развалины, а там же очень-очень-очень идеальные пропорции были с самого начала. И они как бы, они впитывают это на абсолютно подсознательном уровне, ощущение вот этой правильной пропорции, да, правильного там характера, размера, сочетания цветов из-за природы итальянской. И это, собственно говоря, и работает. Ну и плюс как бы просто традиция того, что дизайнерские школы, да, которые там уже не первые, не то что десятилетия, а столетия существуют, да, искусство и так далее, это все как бы впитывается. Ну, давай я вот последний вот моментик уточню.
И все. Наконец, Давай. Голик. And the last thing, Paolo, sorry, is of course starting with the designs, but is there a problem doing the beautiful speaker with the proper sound? Do you need to, I don't know, sacrifice sound for the beauty of the speaker? Is there a problem in it? А перевод на русский, Михаил Сергеевич. Прости, sorry, I need to translate it in Russian first. Мой вопрос, конечно, был такой, типа, ну, конечно, дизайн мы все любим, все хорошо, дизайн — это красота. Если это проблема, в конце концов, значит, что как бы ради красоты колонки надо жертвовать звуком. Есть эта проблема или нет? Крутой вопрос. Yeah, sometimes yes. Sometimes, of course, yes, because beautiful things normally they have, they are tiny. They're not that big, and nice proportion they require to be small. And unfortunately, this is fighting against physics, because if you want to, no matter how you design the driver, how you design the bass driver, a certain size of drivers, at the end of the day, wants a certain amount of loading volume. And this is unavoidable. Otherwise, you are sacrificing the width of your frequency response, which is a pity. So it's no secret that between Livia and myself, it's sometimes a fight. Yeah, because his goal is the design, is the beauty, the proportion. My goal is the sound. As a matter of fact. So this is but it's not only, this is a design thing. It's not only him. It's everybody. All the designers. There was a different guy when I made this Sonus Faber 10 years ago, and you had the same problem. This story. Yeah. Окей, значит, ну, Паоло говорит, что вообще в целом, конечно, ребята, эта проблема действительно есть, потому что, понятное дело, что вот это вот то, что считается обычно красивым, особенно дизайнером, это всегда какая-то такая пропорция, ну, что-то небольшое, что-то изящное. А небольшое и изящное, никогда невозможно заставить правильно по-хорошему играть, потому что нормальный драйвер должен должен играть в нормальном корпусе хорошем. Поэтому, говорит Паоло, у нас с Ливио Кукуц, это главный по дизайну, вечно мы, конечно, с ним пререкаемся на тему того, что он хочет сделать что-то такое красивое, а я хочу, чтобы это играло. Так что, да, проблема это есть, но, насколько я понимаю, и судя по звуку и виду Sonus Faber, да, мы понимаем, что, в общем, им удается найти компромисс. So, Paolo, thank you for being able to make... to realize the compromise between the beauty and the sound, because you managed to do that. Да, я бы сказал, что спасибо, что вы можете найти этот компромисс. Вот, Паоло, мне кажется, доволен. So, thank you so much. It was a nice stream. So, you still have 9 minutes before your delivery. sorry to make you been with us. Don't apologize. It's my pleasure, and thank you very much once again for having me here. It's been a lot of fun. Я, в общем, извинился перед Паулом, что мы его настолько долго задержали. Может, уже теперь отправить его на ужин. Он говорит, да, ребята, какие извинения, было классно. Спасибо, что позвали. Ну и, собственно говоря, спасибо всем, кто был здесь и задавал вопросы. Да, был, по-моему, самый увлекательный стрим из тех, что мы проводили. Было действительно интересно, да, Михаил Сергеевич. Паоло, тебе приятного аппетита желаю. Еще раз, да. Паоло, bon appétit, Паоло. Bon appétit, thank you. You can turn off the translation if you want. And it was the best stream we ever had here. Yeah, thank you so much. Thank you very much. Yeah. Thank you very much. Absolutely. Just a pleasure. Да, спасибо, говорит Паоло. Да, еще раз спасибо, Михаил Сергеевич. Давай мы Паоло отпустим кушать. So, Paolo, we can now let you free if you want, and we're gonna deal with our marketing things here. Да, Евгений, дай нам еще 2 минуты с Михаилом Сергеевичем, мы не как в прошлый раз. В общем, Паоло мы отпускаем и продолжаем. Thank you, Paolo. Thank you. Have a nice weekend, everybody. Чао. Всем хороших выходных, ребята. Всем пока. Чао. Пока-пока. Вот. А у нас тут, значит, еще мы тут остаемся, да? Небольшой, 2 минуты, да, твоего драгоценного времени займу. В небольшой анонс предстоящего события, которое случится уже в этот понедельник, то бишь 11
мая. Но, дорогие друзья, не 18:00, как у нас это принято, а в 19:00. Ой, да, точно, да, точно. Да, Я так тоже что забыл уже. обратите на это внимание. У нас в очередной стрим уже с компанией Macintosh. Да, короче, ребята, значит, у нас будет сам главный бренд-амбассадор Макинтоша, американский, чувак по имени Рон Корнелиус. Как мы с ним пару раз накидывались. Ух, хороший старичок. Он работает в Макинтоше, ребят, чуть ли не 40 лет, короче говоря. Прям знает от и до вообще, что как было, почему, зачем. То есть вот все, что вы хотели знать про Макинтош, вы можете спрашивать, прямо рубить с плеча. Этот парень должен ответить. Надеюсь, я буду в состоянии это все перевести правильно. Вот. Тоже, думаю, будет крутой стрим. Да, но смысл в том, что он действительно будет в 7, а не в 6. По той простой причине, потому что он-то сидит в Америке, а у них-то как бы вообще противоположное время. И ему в 6, это что-то не 7 утра. Ну, короче говоря, ему тяжеловато. Рановато, я бы сказал. Да. Вот, я его понимаю, поэтому вот он как бы проснется, там, почистит зубы и уже сразу к нам на стрим. Вот, так что да, ждем вас, друзья, в понедельник, 11 мая. От себя лично хочу поблагодарить, что были сегодня с нами, задавали интересные вопросы. Всех с наступающим 9 мая, с Днем Победы. Михаил Сергеевич, тебя лично поздравляю с наступающим праздником. Тебе от себя лично. Ребята, всем тоже привет. Благодарю тебя за прекраснейший перевод, отличные вопросы, было круто, как всегда. Все, всем пока-пока. Да, доброй ночи, друзья, и пока. Женя, вырубай стрим. Всем Женя, спасибо. да, вырубай. Души.